я слышала, конечно, песни, все, но мне было, я еще дошкольного возраста была. Вот, и это была печаль полностью для страны и для фанатов. Я видела этих людей, которые ходили в слезах. Вот, и это большая потеря для нас. Но то, что он оставил после себя, это очень важно для нашей страны, очень важно для всех поколений. Уже сколько людей любят, слушают песни, играют, поют. Вот, хочу вам представить те песни, которые для меня очень такие близкие по духу, я их чувствую как-то особенно. Так, поехали. Надо так, чтобы, короче, Струн провода, ток по рукам, телефон на все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах мне шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово: прощай, прощай. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. Спасибо. Подпевайте.